Законно или незаконно? Согласно сентябрьскому решению 62-62, на киоске, установленные до 31 декабря 2013 года, получить официальные документы не проблема. Но за год число мафов в городе увеличилось тысяч на пять, а демонтировано по состоянию на 17 октября около 400. Кого же и по каким критериям сносят городские власти? Проверяем проверку, надеемся, с чем он связан, документы, делимся, в В связи с чем связан приезд крана, проверка документов и приезд крана, это разная вещь. С документами, с что это заранее на каком основании происходит сейчас, прямо в этот момент съем помещения? Это не проверка документов, это уже съем. Это значит, что вы уже проверили. Мы На каком основании и это происходит? Напоминаю, что сейчас комиссия в 11 часов будет в КМДА Карпенко. Что этот объект стоит с 2012 года, имеет документы 2012-2013 года. Официально платил. Есть полный документ. Сейчас идет передел рынка, как по всей видимости. Хотят убрать старые, соответственно, почистить под свои новые места, поставить свои точки рабочие кинули плечи своим общественникам, да, общественной организации. Непосредственно сейчас люди приехали, просто физически окружили и не даем представителям благоустроя подойти и да, незаконно демонтировать для нас это. И там продавец сидит, просто сидит продавец, да. да. И, конечно с ним априори не могут поднять, потому что это уголовная статья непосредственно на для того, как на и поднимает. Это на это знает. 12 декабря владельцы МАФов пикетировали здание КМДА с требованием отправить в отставку Андрея Вавриша, начальника службы градостроительного кадастра, и изменить правила легализации МАФов. Блокировка проезжей части возымела действие. В митингующим спустился мэр. Выполнение своих требований киевские предприниматели отчасти добились. Андрей Вавриш временно отстранен от работы, а его служебную деятельность пообещали тщательно проверить. В свою очередь Вавриш заявил о попытке силой продавить решение, выгодные неплательщикам паевого участия и сетевым структурам мафов под криминальным контролем регионалов. Фотография Романа Солодкова с георгиевской ленточкой мигом разлетелась по интернету. Но это не останавливает ассоциацию малого и среднего бизнеса, возглавившую восстание мафов. На специальной пресс-конференции было заявлено о переходе предпринимателей в контрнаступление на коррумпированную схему КМДА. А, значит, мы будем отслеживать вот эти вот новоустановленные мафы, которые ставятся под эгидой э, значит, властей, мы будем указывать на их месторасположение, будем реагировать, будем вывозить эти временные сооружения, э, на, на, ну, демонтировать их или будем способствовать этому? Ну, мы будем бороться до конца. Сегодня мы доведены до отчаяния. Не знаю, будем бастовать, будем, будем голодовать. Э, будем разбивать платочные городки в центре города. Война между мафией КМДА и мафией мафов в самом разгаре. Сектор права в этом конфликте занимает сторону киевлян.